Ничего, потому что я оказалась не пропитка, нет. Девочки, может, и есть. И получилось так, что мы пришли в регистратуру, там еще эти карточки нет. Мы поговорили сначала с одной женщиной, она у нас говорит, нет, это бесполезно, это только через неделю подходите, там все, это неизвестно, пока вы будете ходить. Ну, мы знали так, что если деньги, конечно, заплатить, там можно как-то побыстрее. Ну, ни денег, ничего не было, и мы решили, если Богу угодно будет, значит, все как-то сложится так, что у меня все будет. И тут же мы подходим к другой женщине в регистратуре, она нам находит карточку, мы заполняем там ее, говорит, ну это неделю займет примерно. А я так подумала, мы не успеем, вот уже регистрация, не успеем это все сделать. И тут еще надо на Камчатку, там письма 7 дней идут, там показывают прививки эти придут. И получилось так, что мы дали телеграмму, заранее уже знали это все. И через 3 дня и прививки все пришли. И как раз эта женщина говорит, ну, говорит, нарколог заболел, я тебе, говорит, пойду отмечу, что ты все нормально. И она поднимается по лестнице, где-то 15 минут ее не было, приходит и уже готовая справка. Говорит, я подумала, говорит, зачем тебе ходить? Ты, говорит, поступаешь в семинарию, там, мы ей рассказали. И мы потом еще за эту женщину, получилось так, что мы молились. У нее там проблемы со здоровьем были. И когда мы в следующий раз пришли, когда прививки ей принесли, она даже благодарила, хорошо приняла. Вот такой вот опыт получился. Так вот я поняла, что действительно, наверное, стоит поехать, учиться. Я всегда поражаюсь, меня что поражает, когда видишь девушку и видишь с длинной косой. Это меня да. это, по-моему, это вверх. По-моему, настолько тяжело вообще носить. Вырастить ее. Мне кажется, столько терпения нужно. Да, Сергей Геннадьевич. Вот, кстати, молодых хорошо, людей. Да, действительно, терпение надо, особенно когда... Раньше особенно, когда я сама еще хорошо не умела справляться. Действительно, вот выручила, наверное, что все-таки терпение было. Так бы я, наверное, давно бы уже тут. Как бы вот А сейчас не хочешь? Да. Я все лето даже доставала. Говорю, что ты с ней делаешь? А, блядь, что ли? Говорю, вот этот котик. И вообще, Говорит, нет, жалко. Просто привыкаешь, наверное. Она же не сразу выросла. Была короткая, потом сразу большая. Она же постепенно, мне кажется, уже просто привыкла. Я, например, сейчас привык к тому, что Наташа с косой, все это, наверное, привычно. А обычно так, когда идешь там, по городу, видишь, девушка идет с косой, так. У меня даже случай такой был. Я с тех пор я перестала одна ездить, ну, сесть. Просто у меня действительно, я испугалась, у меня никогда такого не было. Так бесцеремонно машина иномарка подъезжает, а я на перекрестке стою, и стали меня снимать на видеокамеру. И там такие все крутые, с темными очками. Просто как-то для меня так неожиданно, я оцепенела и не могла в улице видеть. Просто была вот так. Ну да. Просто так. У меня та же история была, просто я ее наложила руки, потому что вот всю жизнь, я еще маленькая была, у меня очень длинная коса тоже, волосы ни разу не стригли, у меня стрижек не было вообще, детство, вот как раз ниже колена, не, ну не до колена, где-то ниже попы было. И началось, такой террор был, просто кошмар, началось с брата. Брат, мне было где-то 6 лет, брат пришел домой и говорит, мама, срочно отрежь ей косу, с косой одни шпионки. Представляете, мама начала прятать все ножницы, потому что боялась, что он сделает это. Но потом началось в школе, это было какой-то ужас. Я приходила с больной головой, у меня болела голова, потому что каждый мальчишка хотел сделать дзынь. Ну, в конце концов, я до 8 класса еще терпела это, до 8 класса у меня уже не было терпения, я в один день вела, так перевернула, как было. Я помню, меня мама била, чем только у нее там под рукой был. Это я хорошо помню, так меня больше не били, а вот за это. И вот с тех пор... Но это действительно, это такая мука, вот именно голова болела, прям мне вот эта часть дергалась, потому что раз 15 за день меня кто-то
Вы знаете, у меня удивительно так было. У меня самые вот друзья лучшие в школе это были мальчишки. Меня никто никогда за косы не держит. Я не знаю почему. И девчонки постоянно завидовали, что у меня друзья мальчишки, они постоянно меня защищали. Не знаю почему, никто не делал. Мне повезло в этом было. Спасибо, Наташа. Коса сохранилась, поэтому. Матвей, тут кто-то ночью приехал. Поближе, свечку, чтобы мы сидели. Она прям в глаза. Ну да. Я просто тоже не знаю, что рассказывать. Сижу, потом когда все рассказала. У меня такие отчеты были по музыке. Говорит, я не знаю, что писать. Такое лирическое настроение на меня напало. Времена года. Вы еще помните, да? Кого какие были? Это не ты, Свет, писала? Нет. Ну, Свет, Может быть, вопросы так будет легче. где ты родилась? В Таджикистане. Ну, Радишонга. Это мои родственники. Кто? Вот. Оксана, Марина. Ну да, ты Да, говорила. Да, Как же ты? да, мы троюродные. Да? А мы вот с девчатами двоюродные. Ну, надо же. Давно вы сюда переехали? Сейчас. Здесь я заканчивала 11 класс. А потом вот поступила. Вот где-то первый год уже. Да уже заканчиваешь. Да. Какие ощущения? Интересно. Ой, не знаю. Мне просто не верится. Наконец-то. Ты счастлива? Нет, что самое интересное, что... Как сказать? Да, наверное, только во вкус только вошла. Но не только, но где-то, наверное, именно в третьем, на втором курсе. И сейчас, поэтому что вот заканчиваешь и... Не знаю. Ты на гитаре играешь? Сейчас редко. Раньше много играла. Вообще Света работала в музыкальной школе, преподавала гитару, между прочим. Да, вот. Да, Лариса даже Желдыпина. У меня Тебя училась. А еще какой студент есть, как его, Олейник, кажется, Виталий, да. Но он так учился, что практически он когда, сколько у нас, 2 урока, что ли, наверное, было. Он просто что-то сыграл и все, а потом экзамен сдал. Два урока не сдавайте себе вопрос. У тебя школа? Музыкальная? Да, По гитаре. по гитаре. Ты даже сыграл на каком инструменте? Я никогда не слышал. Надо в оркестр Сергея Геннадьевича. Как ты мыслишь свою дальнейшую жизнь после учебы? Чем будешь заниматься? Не знаю, мне сейчас каждый спрашивает об этом. Пока еще ничего конкретного нет. Хотела бы работать в Тайском? Хотела. Я всю жизнь мечтала почему-то с детства. Я хотела именно найти профессию, которая была бы по душе, потому что мне казалось, ну как же можно всю жизнь работать, а если не нравится своя работа, как можно так? А сейчас, вот, когда поступила, конечно, не осознавала, что это мое, потому что никогда не думала, что я буду дирижером. Были мечты совсем о другом. Хотела в пединститут поступать на английский, потом в президент начать что-то пойти. Потом, конечно, в училище хотела, но под гитаре, то есть педагогом быть. И поступила, и это я думала просто, что по Божьей воле.
такое привидение было, что как-то так получилось. То, что, может быть, мы переехали, что вот это тоже повлияло. И поэтому, может быть, я не осознавала и на первом, и на втором курсе, что не чувствовала. Но училась, да, так как. А вот потом, не знаю, что-то стало происходить. Не могу объяснить вот это состояние. Но почему-то стала как больше вникать в музыку, стала замечать за собой, что что-то со мной происходит не то. Вот. И, конечно, вот потом уже пошли результаты. То есть стала больше чувствовать. И все. Я помню первый курс, что она никак не могла понять, что она музыкант. Да, может быть, я еще думаю, что возраст тоже значит, потому что поступила сколько там, 17 лет, еще такой возраст, что мысли совсем ветер в голове, все такое, что... А когда уже дальше, ты уже более, уже серьезно сознаешь многие вещи. И, конечно, сейчас, не знаю, я так рада, что именно буду переживать. И что, конечно, много еще надо достичь, много. Но я думаю, что по молитве можно всего. Ты как к нам попала? Ну, конечно, я много слышала о семинарии раньше. Мне в основном, да, я считала это таким высшим заведением, которое я не достойна просто учиться. Ну, в основном много повлияло брат мне. Как там постоянно говорил, что тебе надо там учиться. Ну, в основном по его так желанию. Ну, кто ты приехала? Я живу в Ростове, родилась в Средней Азии, в Пакистане. Вот. Там 2 года жила, потом переехали в Ростов. Там с нашей жизни Ростов, да? Да. Интересно. Паша такой твой брат, да? Да. А сколько вас в семье? 2. Паша и ты? Да. А мне что сказала? Больше. Нет. Человек 5. У меня много просто двоюродных. Здесь очень зовут много родственников тоже. Например. Например, девчата Храпова. Потом со мной приехала сестра моя двоюродная на финансовый факультет учиться. А, там у нас такое. Ну, то есть, Светлый брат. Ты после школы сразу находишься? Нет, я после школы закончила училище на Покрова и загрузчика. Кого? 3 года. На загрузчика Маловера и на Сейчас сказал как грузчик. На училище надо закончить летом. Это вообще мое любимое занятие. И сейчас, что ли? Да. Вот. Так получилось, что у них не было мест. А перед приездом заболела девушка молодежи и парень, не смогли поехать. Оказалось 2 места. Нам предложили 12 ночи. Потом приехали, уже тоже учеба началась, это неделю. Вот остались. Попали. Еще такое правда, не было. Просто чудно как-то даже не думаю, что это скажешь. Вопрос. Один. Вот я знаю, что вы сестры как одного дня рождения. Кто из вас ведущий, кто ведомый? И кто старше? Мне кажется, так понятно, что ли. Я на полчаса. На солнце? Я думала. А кто ведущий? Ну, да, все. Ну,
Марина, что ж ты за ногу не держала? Держал на выручку. Спасибо. Можно я просто один случай расскажу? Совсем недавно я с братом сидела, и еще девушка и парень сидели. Ну, мы разговаривали, и девушка спрашивает, говорит, ой, а вы, какая у вас разница с Виталиком? Я говорю, 3 месяца. Она говорит, бедная ваша мама. Мы с Виталиком. А тот парень тоже поверил. А мы с Виталиком смеемся. Мы понимаем друг друга с Виталиком. Но мы просто говорим, сразу же думаем, что правда это или нет. Они говорят, Вика, бедная мама, так сочувствовали нам. И они так долго не понимали, почему мы смеемся. Потом мы говорили, вы не поняли, что я пошутила? Нет. И так потом мы пока объяснили, что второй ребенок не может никак родиться через 7 месяцев. Ну, кому-то не проходит. Да. Какая же у вас разница? Четыре. И я кому рассказываю, все думают, что это правда. Значит, он говорит, за день рождения. Все думают, что это так вот, так и нужно. Сказала бы ты сейчас, сразу бы проверила. Ты тоже со современностью? Число 7. Мы родились не 7 августа 77 года, и 7 в семье. Вот, поэтому... У вас еще мало. У нас 8 детей в семье. А как у вас двое седьмых? Ну, Марина 7, я 6. Да. Марина больше 7. Вот. И что интересно, как музыка была связана вот с нашей семьей. На самое первое начала заниматься музыкой, это наша мама. И она занималась с 12 лет. И один пастор приехал и показал ей только гамму. До, ре, ми, фа, соль, ля, си, до. Показал эти нотки и рассказал, значит, где они расположены, как, и показал ей нот места. Дальше она сама начала заниматься, и сама выучила все нотки, и была органистом в церкви. 15 лет она играла на физгармонии. Еще педали, когда нажимались. И над домом стояла вот физгармония, мы в детстве баловались. Потом наша мама очень сильно любила балалайку. Ансамбль. Они играли на балалайках и на мандолинах. А потом, вот все 8 детей, кто у нас есть в семье, мама всех абсолютно дала в музыкальную школу. Вот, не знаю, так не было в нашей жизни, но если всех собрать, у нас был бы, наверное, оркестр, семейный ансамбль, может быть. Потому что у нас 2 сестры и 1 брат учились на скрипачи, на скрипке. 2 братьев отучились на, они играют на аккордеоне. И еще 3 сестры на пианино. Вы 3 пианино. Три синтезатора можно. У вас 3 брата и 2 сестры. Да. А еще, когда с Мариной приехали в Россию, то сразу поступили в училище. Закончили тоже училище на портном, А открыть надо курсы. А мы тут страдаем. Может, вы возьмете
один. Куда ты кружок по интересам организовать? Есть вопросы? Я тоже хочу сказать про Марьяну Ильину, что они очень добрые и хорошие девочки. Они очень хорошие подруги. Кстати, это помогло показать подруге действительно, да? Вот то, что это заняться. Это как-то друг без друга не Ну, я тогда, когда еще была на первом курсе, мы с ней познакомились тогда, и она меня так поддержала. Я? Да. Помнишь, Да, как я даже мы не познакомились? Нет, не помню. Не помнишь? Да, я буду недавно вспоминать уже, что Я уже и она меня поддержала, я говорю, так хочу учиться, но я на сам побежала книги, короче. И она мне так говорит, не переживай, говорит, Бог тебе даст возможность, говорит, когда-нибудь ты поступишь. Да, я это все не помнила.